Добрый день, члены партии Удар. Добрый день, неравнодушные люди, к тому, что происходит в нашей стране. Мы сегодня с вами здесь, потому что мы хотим выразить свое отношение к событиям семилетней давности, как сказал мой коллега Гонкома. Я не знаю, как кто к нему относится. Я, например, горжусь тем, что наши люди, наши украинцы, высказали свою позицию и отстояли в мирной, мирном противостоянии свои права и свободы, право на Слово, право на жизнь, право на мнение. Мы сегодня здесь для того, чтобы выразить свое стремление к европейским стандартам. Мы хотим в нашей стране жить и работать как в Европе. И поэтому мы хотим, чтобы уважались демократические ценности, чтобы свобода слова, свобода передвижения, свобода мнения была, свобода собственности, свобода человека была первым что не просто написано в Конституции, а что уважает не только власть, но и люди, которые живут в нашей стране. Я думаю, что то, что происходит сейчас, не оставляет равнодушным не только нас, не только политическую партию «Удар», но и любого человека, который в этой стране хоть немного анализирует происходящее. Сегодня, когда демократические свободы, когда свобода слова когда процветают политические репрессии по отношению к тем или иным лидерам оппозиции, становятся реальностью, нам с вами ни в коем случае нельзя проходить мимо. Поэтому мы сегодня с вами собрались на эту короткую встречу для того, чтобы поздравить друг друга с седьмой годовщиной, гордиться тем, что мы неравнодушные люди, повязать друг другу э, стрички, в знак того, что мы вместе с вами стремимся в Европу. И мы в Европе не только географически, не только ментально, а уже и потому, что наш народ имеет древние традиции, которыми мы можем гордиться вместе с вами, с той культурой, с которой мы можем идти не только в Европу, но и пропагандировать ее во всем свете. Что, собственно, и делает наш лидер Виталий Владимирович Кличко, герой Украины. Я горжусь тем, что я нахожусь в партии с Виталием Владимировичем и вместе с вами хотел бы, чтобы мы Реальными шагами шли в направлении Европы.